Привет, ребят. Тринашку пригнали. Пятнашку. Извиняюсь. Коробки хана. Вот. Коробочка. Вот она. Вон аж. Где там? Вон. Вон. Аж сателлитом хана. Ну все. Аж вырвало ему. Ну, болезнь, когда сателлиты изнашиваются. И вот это сразу все в дробоза ему. Зато масло не надо сливать. Уже лайфхак хороший ему. Так что тут ничего как бы сильно так не пострадало. Вот большинство один корпус лопается. Колокол, где стартер крепится, и все.